Внимание, девочки, которые считают себя некрасивыми, слушайте сюда внимательно. Я не поняла, кто вообще посмел сказать то, что некрасивая? Как такой красивой булочке может сказать то, что она некрасивая, ай? Моя дорогая, козел, который тебе это сказал, он просто тебе завидует. Поэтому пусть заткнет свою хавальную и завидует тебе молча. Если ты смотришься в зеркало и думаешь, что ты некрасивая, значит зеркало тупое, не понимает, то, что ты красивая. И знай, если кто-то еще раз посмеет тебе сказать то, что некрасивая, зови сразу меня. Я ему так тупо редко по башке